Всем огромнейший привет! Мне очень приятно, что вы заглянули ко мне на канал. Буду рада новым знакомствам и общению с вами. В данный момент я снимаю видео о только что получившем заказе от компании Avon по каталогу номер 8. Если кому-то интересна такая тема, то желаю приятного просмотра. Итак, заказ у меня был небольшой. Значит, здесь у меня лежат каталоги всякие брошюрочки, пробничек. А, и что же я заказала? Заказала я себе набор кистей. Mm. А, если честно, вот пока у меня нету восторга от этих кистей, так как аромат меня м, в данный момент отпугивает. Он очень неприятный, такой я бы сказала китайский. <с> <с> вот, кисти выглядят таким образом. Они все запечатаны. Здесь у нас э -э 6 кисточек разных. И, естественно, они искусственные. Ну, в принципе, я думаю, что сойдут. Вот, но мне очень нравится вот сам чехол. Он очень м -м, практичный, удобный, э -э хорошо сделан здесь есть э, карманчик здесь вот, места для кисточек и еще такая защитная клееночка в общем чехольчик мне очень понравился даже если я не буду теми кисточками пользоваться так чехол мне по-любому пригодится я думаю вот но ну, вообще заказом довольно Дальше, мне положили в этот заказ мой долгожданный детский коврик. Я не буду его открывать, так как я еще не уверена, оставлю ли я его себе, или это будет у меня коврик на подарочек. Но пока у меня ребеночек маленький для такой игры, так что пока он у меня будет запечатанный и лежать и ждать своего часа. Но если кому-то интересно, как он выглядит, вы можете просмотреть его в самом каталоге. Здесь, значит, у нас 4 игры, кубик и что-то еще, фишечки. Да, здесь есть игра крестики-нолики. Так, дальше. Заказывала я вместе с мамой очень и очень красивый набор украшений. И мне сейчас так не терпится посмотреть на него. Так что сделаем это вместе. Ради этого украшения я даже сделала заказ на первой неделе. Так, это у нас браслетик. Вот такой замечательный браслет. Класс. Очень нежно. Очень красиво сделано, по-моему, все очень качественно. Если честно, я, конечно, почему-то думала, что будут большие бусины. Но меня это ни капельки не огорчило. А наоборот, он так мило, нежно, приятно смотрится. Я в восторге. Вообще вот порадовала. Вот это меня очень порадовало. Такой классный, классный, классный. Вот, советую обратить на него внимание кому нравятся украшения из жемчуга я просто вообще безумно обожаю э, жемчуг вот, класс так, а теперь будем смотреть колье так, так, так что же у нас за колье здесь какая-то книжечка Так. Ух ты! Класс! В общем, мне будет очень неудобно показать вам все это одной рукой. Вот. Вот таким образом она выглядит. Красиво. Ну, я думаю, что когда это все одеть, разровнять, это будет достойно смотреться на любой шее. Да, очень мило, нежно, и они такие мягенькие какие-то, но их так вот так приятно вот в руках просто держать. Если честно, я не ожидала. Я думала, вот такие огромные бусины, массивные, а это милое, нежное, приятное. Мне кажется, подойдет любой девушке женщине ну вот классно угодили <свят> так дальше вам покажу заказ э, моей клиентки это была туалетная водичка э, summer white э, sunrise это новиночка так я тоже ее открывать не буду так как это не мой заказ вот. И еще у меня заказывали шампунь. Максимальный объем с коллагеном. Уход без утяжеления для тонких волос. Девочка, которая заказывает уже не первый раз, ей это шампунь нравится. Сама я такой шампунь не пробовала. И себе я заказала маску для волос. Интенсивный уход. Это у нас ромашка и алоэ. Наслышана о этих масочках, что они хорошие, хорошо ухаживают за волосиками. Э -э сама никогда не пробовала, так что это будет моя первая масочка от Эйвен. Надеюсь, что она мне понравится. Вот. И что меня очень-очень приятно обрадовало и удивило. Это то, что мне положили подарок, на который я абсолютно не рассчитывала. Это э -э значит. Это, по-моему, у нас скраб сейчас. Да, это скраб для тела с оливкой. Райское увлажнение, так, от планеты Спа. Вот. И это у нас маска для волос. Райское увлажнение с маслом оливы. Такая огромная банка классно, вот очень-очень приятно. Просто я думала, что этот подарок я получу в прошлом каталоге, но когда его не оказалось, я расстроилась и, в общем, уже абсолютно не надеялась на то, что он мне когда-то придет. А тут такое удивление. Теперь у меня будет две масочки в запасе. Но я очень-очень рада. Вот такой небольшой у меня был заказ. Я надеюсь, что это видео вам было полезным и оно вам понравилось. Пишите мне, буду очень рада ответить каждому. Всем спасибо за просмотр, приятного и хорошего дня и до новых встреч. Пока-пока!